Ребят, всем привет! И сегодня мы попробуем добыть голову этого снеговика, то есть, как вам сказать, голову снеговика, да? Надо собрать подарки. Ну, пока по новогоднее обновление осталось еще, надо собрать эти подарки. Я не знаю, сколько подарок собрал, по-моему, 10, сколько там. Блин, нельзя же. Что-то. Блин, надо взять. Где эта игра? Вот она. В другую голову надо. Другая голова, по-моему, еще не обследованная. Не обследована до сих пор. Вот голова. Офигеть, голова тыква осталась. Получается. Сейчас на то останется, да, почти так. А я не знала об этом. Прикинь, пока второй головы, пока в метель 2 не вышли еще. К сожалению, пока она не вышла. Но может скоро она и выйдет. Посмотрим, ребят. Сейчас я выпускаю много видео, потому что 4 дня не снимал видео. Какой же может быть актив, когда не снимал, когда столько дней не снимал видео? Хотя 2 популярные видео у меня были. Набрали одно популярное видео 3000 просмотров набрало, по-моему, 101, 6 меня 670 подписчиков. То есть, нет, наоборот, да. То есть есть видео популярные такие, если ты их сразу снимаешь, то потом набирают немножко эти обычные видео. Вот тут подарок, я не знаю, как его открыть. Ух ты, там голова этого зайчика. Блин, надо убегать. Ребят, надо убегать. Потому что он меня спалил только что. Спалил. Не знаю, сколько видео будет. 20 минут, 20. Если что, ребят, если я не успею эту голову добыть снеговика, то потом только подарки соберу, а это не успею, то потом покажу голову этого снеговика на монету. Кстати, это маска чумного доктора. Чумный доктор. А вы знаете, что такое чумный доктор? А я думаю, вы знаете. Потому что в те века, века 15, века, не знаю, 15 или 14, 9 или 8 века, по-моему, с 5 века провидица Юн Цань подверглась чума, то есть чума самая древняя болезнь. По-моему, в пятом или 4 веке она появилась. Провидица Юн Цань. Очень страшная, честно говоря, болезнь. Слышал, что от нее погибло за все время более 2 миллиарда человек погибали по рядам. А люди ведь раздевались, правильно? Так, я говорю, что такое. Погибло около 2 или 3 миллиарда человек. Не сразу, потихоньку оно пахалось. Это очень много, 2-3 миллиарда человек. Вообще много, 2-3 миллиарда. Почти все земля. Потихоньку она каждый это века, можно сказать, по 50-20 лет она снова вспыхивалась. То есть вообще самая такая коварная, в отличие от коронавируса или чего-то еще, более коварная. Получается, хотя нет, чумной дом, маска чумного доктора. Ходит чума. Я приколы просто, ребят. Слава богу, он меня спалил, ребят. Как я люблю метель. Вот мне сами сказали, что такое в прошлом году сказали метель. Про игру метель. Когда мне про нее сказали, у меня был подписка, не знаю, 40 или сколько там. Просто с ним. Я вот, ребят, честно, ребята, буду стараться
снимать, очень буду стараться снимать более такие популярные видео. Более такие интересные. Я изо всех сил буду стараться снимать. Почему изо всех сил? Это легко, по идее, да? Да, это легко. Блин, а я могу? Всё. Что мне делать сейчас? Что мне надо делать? Я не понял. А вы что, издеваетесь, что ли? Ну, вроде бы я знаю, нет? Че такой косой, блин, реально дыра? Постоянно попадаешь. Куда-то попадаешь. Че ты косой дыра? Так, иди. Постоянно в какой-то прилив попадаем. Опять нет ничего. Я, по-моему, 11-12 подарков собрал. Ну, я не знаю, проходил или буду делать такие баги. Топси, когда играл в метель. А хотя у меня компьютерная версия метель. Потому что компьютер, он не телефон снимает. Телефон он не будет снимать такие длинные видео. Что не понял, что можно сказать? А если что, я в школу не иду. В школу не иду ни вчера, ни сегодня, ни вчера, что школа. Приболел. Ну, не приболел. Ну, слегка так. Че ты такой косой, блин, реально рано. Почему я вечно попадаю? Что с вами так, блин? Что это такое? Ой, косых глаз, не знаю, что посмотреть. Надо под ноги смотреть. И чем вообще капканы-то поставили? Ничего вообще капканы эти нужны? Я до сих пор этого не понимаю. Честно говоря. Почему? Секундочку. Слушайте, какие-то звуки там, вот телевизор просто смешали. Я тоже смотрю телевизор каждый день. Особенно мультики. Хотя меня, конечно, рано мультики смотреть. По возрасту 14 лет. Но все равно, какая разница. Блин, до сих пор снег, мороз. Ну, блин, а у нас 2 раза снег пошел, вообще не понимаю. Короче, позавчера пошел снег. 100, не знаю, сантиметров. Потом растаял. Потом опять пошел снег слоем, не знаю, сантиметров 2, наверное. И растаял. А у них всегда снег. Вы вообще, ребят, понимаете, что это такое вообще? И как мне проходить эту игру? Ну, ёшкин кот. Я не знаю, что. Что мне нужно сделать там? Блин, ну, это меня реально. Реально меня. Ладно. Ладно. Вот подсказка. Давай подсказку. Я... Ой, на секундочку. Сделаем паузу на всякий случай. Все, ребята, вернулся снова. Снова вернулся. Рекламу посмотрел, паузу сделал. Но вы сами понимаете, вот как мне это сделать? Блин. Блин, я не знаю, как это сделать. Посмотрите. Блин, я вообще нормально видео сегодня запишу. Адекватное, блин, реально. Просто ухожу, реально. Давайте следующую, тогда другую голову уже подберем. Это какая-то фигня, а не голова. Видео какой, конечно, монтаж. Блин, монтажа, это когда... Ну, понял, что такое монтаж.
Давайте, я не знаю, хотя бы какой-то, хотя бы та... Это же было, нет? Давайте это может. Там, по идее... Подожди-ка. У нее был, по-моему, подарок. У нее, по-моему, подарок был у этой... Блин, забыл уже. Блин, забыл уже. Тёлку. Вот подарок. Я не знаю, забыл, как зовут ее. Тише. Напиши в комментариях. Я вот забыл, как ее зовут. Уже голова вылетает. Просто я иногда играю и забываю. Что я уже... Да. Зато английский хорошо знаю. Хотя нет, не знаю английский. Что за шум здесь был? У меня, кстати, проблема была с английским. Я вообще плохо английский не знал. И некоторые сейчас буквы я почитываю. Я буду учить английский. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Да, не так. Видимо, показалось. Да, показалось тебе. Тебе показалось, чувак. Маничело. Хатачело. Подожди-ка. Подожди. А где этот? Не, мне это не нужно. Сейчас, где он? Где ключ? Я вообще не понимаю. Здесь? Ой. Блин, не знаю, где этот ключ находится. Короче, мне вообще уже пофиг реально. Уже без разницы, без вариков. Ну что, надо покончить с этим. Пришло время покончить. Да, покончить с этим, пора уже. Пора тебе покончить с этим. Смотри, и его тут убьем. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виноват. Я знаю. Ах ты подлец! Метель 2 уже скоро, ну... Спасибо за информацию. Давай. А вот камера, вот, выпуск. Блин, забыл, да, сколько нам было еще этих? Выйти меню, давайте меню. Метель 2 уже скоро. Я не знаю, а что такое метель 2, интересно? Что что ли какой-то вот здесь написано? Обожающий метель, ну тогда может только первая версия была. Давай, там уже там уже нет подарков. У него может подарки какие-то есть, по-любому должны быть. Я вроде не все исследовал. Я вроде еще пока не все исследовал, возможно, что-то должно быть. Уберись рекламу. Давайте посмотрим. Нет. Тут, по-моему, подарков нет. Нет, были подарки, я их набрал. Я забыл, какое там точное число было. Я реально забыл, какое там точное число. Этих подарков собрал. Надо какой-нибудь еще подарок найти. И посмотреть. Будем поступать хитро умную ловушку. Чтобы этот козел меня за рекламу. А сейчас я паузу делаю, как монтаж, типа. Пауза. Давайте вот. Ой, вот я взял.
Метель может и лагает слегка, но текстуры какие-то такие, да, багановные. Фух. А вот мы открываем это все, чтобы он не спалил нас. Но он спалит. А что так лагает? Ну хотя да, метель хорошая игра. Блин, есть игры, которые вообще лагают, а такой фильм, что вирус можно заходить. Ну тут текстуры, просто управление текстурой, реально. Текстуры такие. Некачественные текстурки. Лагучие. Ой. Я игра не представляю мне, ты поставить реально можешь. Может новый телефон и бета. Хотя у меня новый. Так это у меня новый телефон. 128 гигабайт. Или гигабайт, да, гигабайт. Гигабайт. Не мегабайт, а гигабайт. То есть, ну, немало. Даже у некоторых телефонов, у которых 5 гигабайт, мой канал не выдержал бы это. И просто вписался бы полностью. А игра бы исчезла. Уже минут 16 это видео. Давай, да. А, понятно. Инструменты, которые там есть, он сейчас будет ехать туда нести. Все понятно. Когда я только первый записал видео, то есть получается видео шорст, если сейчас этой игрой записал, было бы, то есть подписчики количество, у меня так 60 подписчиков. Это просто те две популярные видео набрались только. Если и ребят, если я сделал популярные видео, то не более такой кринжовое, а более такой интересный. Потом я буду стараться, попробую постараться. Берем. У нас кто вообще будет там? Иди. Полина, иди. Все. Хочу машину закрываем, без нафиг. Блин, потому что... Он здесь спать, я не понимаю. Спящая красавица, что ли? Давай. Короче, сейчас мы это все закроем. Да, надо все закрыть. Здесь там все закрыто. Да. Нельзя. Здесь тоже закрываем. Там тоже закрываем. Все. Вроде везде закрыто. Надо предохранитель или что-то. Давай закрывайся, да. Все, видишь, как сделал? Быстро. Что ты там сделал, интересно? Козёл, блин. Сколько минут уже идет видео, не знаю. Будет ли для вас вообще интересно? Просто разбираю толк этого видео вообще. Ну что я мог сделать, я не понимаю. Ну по идее все же было. Блин, ну реально да, что я такое сделал? Что же закрыла, блин, не знаю, что дебил какой-то что ли? Больной, блин. Просто прикалываться, считаю, да? Это что, бан? Подожди. Да, все. Такой шелковый стал. Вырвал меня. Меня что, просто убили? Не убила, не знаю, что он сделал вообще. До сих пор так и не понял. Мне не нужно ведро, да? Да, мне нужно ведро. Я до сих пор не понял. Что же надо делать? Я не понял. Блин, что это такое? Я же до этого, в принципе, мог, по идее. Все, водичку залили. По
польем питьевой нашей водички. Давай, опа. Это забираем. Все, потом эту фигню смажем. Да, мы эту фигню смажем. Фигню надо смазать потом. Сейчас шумим, быстренько шумим. What's that noise you making? Мышленичей. Надо по-английски сказать. Что там шумит? По-моему, что это... Что там шумит? По-моему, да, по-моему, это сказал. Вроде бы. Ну ты можешь побыстрее, да? Старая хрень. Да, быстрее, да? Или откуда? Как пьяный называть пьяный? Пьяница. Все, закрываем, нафиг. Где пьяный? О, блин. Да, вот я. Ага, в воду покрыл, просто полил, блин. Так хочется мотать веща, блин. Не получится вообще. Вообще игра такая не позволяет этого делать. Ну, как-то. Короче. Закрыто поступим. Там вот закрыто. Да, закрыто. Ой. Короче. Вот так. Иди. А может я что-то понял даже? Что, дурыло что ли? Там шумело туда похоже на двинутый, да? Двинутый похоже. Там пошумело, а он туда пошел. Ну ты по идее должен был спалить меня, браток. Потому что, ну, как бы ты пошел, ну, если туда пошел, может, спалил бы. Хотя я не знаю, чем там палить. Да, блин, давай, да. Уже возвращайся. Это делаем. Что-то я вообще ничего не понимаю. 5, 6, 3, 9. Блин, черт, я не успею. Я не успею, по идее. Там уже скорость, по идее-то. А если бы заранее это сделал, как-то, наверное, бы и повлияло. Я не знаю. 5, 6, 3, 9. Надо просто побыстрее этот пароль вводить. Пароль побыстрее вводить. И там, может, мы не успеем. 5, 6, 3, 9. 5, 6, 3, 9. 5, 6, 3, 9. 5, 6, 3, 9. Да блин, а? Да ты чё? Да ну и он, да, что там сказал? Да, ну и он. Давай. Не нужно успеть. 5, 6, 3, 9. 5, 6, 3, 9. Ну, да, вроде бы. Я убью. Да чёрт, а? Ладно, ребят, всем пока. Я не знаю, вот только кто видел.